Да хороший микрофон, потому что хороший. Вы откуда? Из Тайги. А я это степи украинские. Не, я вам реально говорю, Тайга это город на Кузбассе. Что серьезно? Город так называется? Тайга? Можете загуглить, не верите? Ой, не, не надо. Мне тут это скидывали недавно. У вас там такие названия населенных пунктов. Я, конечно, перепрошу, но прям аж не цензурщина. Ну что подержь, То есть не только от русских зависит название городов, может там от местного населения, от них как говорится, пришло название, так и осталось. А ну, это... Лохово, Концы. Давай мясо, давай мясо. Подожди. Они а а на морозово? морозово. Как? Дякую, бубочку. Дякую. Что это такие? Что это такие, морозово. Мороженка. Mm -hmm. Mm -hmm. Я люблю Морозова. О чем поговорим с вами? Да хоть о чем. Хотя не маленькие. Найдем может общий язык. Mm -hmm. Но я могу раз за себя рассказать, что, ну. Все, а смотрите, моя. давайте я расскажу за, о чем я тут общаюсь. Я общаюсь тут на Давай. тему войны yeah. Россия-Украина и новости иногда обсуждаю. А вы на какие темы? Ну, я говорю, уже видим взрослые, может, найдем общий язык. Mm. Смотрите, oh. знаете ли вы, что сенат Конгресса Соединенных Штатов Америки одобрил пакет помощи Украине? Yeah. Yeah. Новое горе для украинцев. Согласитесь, что. что? Ну, вот так было вот, отсюда, говорится, можно какие выводы. Раз деньги дадут, деньги надо потратить. А потратить на что? На оружие. Оружие само по себе не стреляет. Оружие надо в поле выходить с оружием, и стрелять из него. Однако наши солдатики тоже получат такое же оружие и также будут стрелять. И тут уже, как говорится, чей, как говорится, чей хрен толще, тот и победит. Ну так наш толще. Ну, давайте рассуждать, опять же. Оружие у вас свое собственное украинское, завозное. А у соглашение... нас, подождите, Перешло? у нас и свое, и импортное. У нас і то, і то єсть. Бубочки мої, тепер стріми будуть в резерві. Тож залітайте на наш канал Шабля КР Резерв, щоб не пропустити стріми. Підписуйтесь і дицькайте дзвіночок, щоб бути в курсі, коли почався стрім. Тому що тіньовий бан дуже погана штука. Все, всім гарного перегляду. Ой да, пардон. Самоліт у вас. завозные все, а у нас свои плюсы, отечественные, проверенные на сто раз. Так что тут, говорится, еще бабочка, бабушка надо, как говорится, скажет. Поэтому о, вы... о, слушайте, хотите я вам классное видео короткое покажу? Ну, а, про, Смотрите. про этого, как его, кто там у вас сводки военные рассказывает? Сейчас, ща, ща, сейчас, э, сейчас, цей, э. Шойгу, во. Сейчас, 3540 же... начала... Тихо. Тихо. Так, Шайгу, давай, мочи. Господи, простые, а. Боевых действий уничтожено более 22 тысяч беспилотников. И порядка 6 тысяч реактивных снарядов, в том числе... Но это я тоже уже видел. Каймус, 3549 и вампир. 361, а также около 2000 других воздушных целей, среди них 592 самолета, 270 вертолетов, 349 зенитно-управляемых и тактических баллистических ракет, 329 управляемых ракет, 278 противооперационных ракет и 37 воздушных шаров. Сейчас, я подожди. <laughs> я думала, меня попустит, Не. <laughs> я снова ржу. <laughs> подождите, сейчас, я подождите, я это. <laughs> О, я бы сейчас сказала, э 100 тысяч F16 ваши э, минус нули, э, миллион э, тих Таурусов, Атакамсов, в общем, э, у российской армии успешный успех. Все. Девонька, теперь меня Да, да. Ваше телевидение тоже иногда смотрю. Так там тоже, тоже такого на показывают. Но О, покажи что-то. М? Покажи еще то для примера. Ну, мне, конечно, включать это все надо. Но ну, а -а -а. ты можешь сама зайти в свой канал, там, один плюс один, потом, как вот там, ICTV. Я телек не смотрю. Ну, я иногда и ваши каналы смотрю, поэтому тоже, как говорится, анализирую, что ваши тоже там нехило брешут, что наши брешут, что ваши брешут. Ну, это политика такая. Информационная война, она, как говорится, не только, как говорится, война, она в поле. Война еще, как говорится, и информационная бывает. Поэтому Каждый, кажется, старается своим, как говорится, линию гнуть. Ну, тут, как говорится, ну, вот так вот, вот, -вот, -вот, вот, вот представь, ну, перестанет Америка снабжать вас оружие. И что тогда, еще все, сдуется ваше... Европа своим. нам будет помогать, <саленс> как и помогала. Европа, допустим, тоже сдуется. Нет. <саленс> и Америка <саленс> нам будет <саленс> продолжать <саленс> помогать, потому что э -э, они нас поддерживают, они нам помогают и не нарушают международное право и договоренности. Ну вот как-то вот так. Поэтому э, и Америка, и страны Европы как помогали, так и будут нам дальше помогать. Ну, вот как-то вот так. тебя сейчас все Куча текста, информации ноль. Вот так я могу тебе сказать. Потому что я-то знаю, у нас свое оружие, свои люди. Тебе зачитать информацию? Ну давайте зачитаем. Это ты брехня. Да? Брехня. Шо? Я, кстати, сегодня весь смотрела, как ваши там очень рефлексируют по поводу атакамсов. Как-то прокомментируешь? Да что, да запросто. Будет атакамс, будет и поражение. А потом Шайгу выйдет и скажет 150 тысяч миллионов атакамсов уничтожено. Я реально, тоже смотрю, у вас там тоже нехило брешет, сколько говорится. Вы, наши... Или сколько? Ну так, наведи мне какие-то примеры. Я тебе могу зачитать по поводу э, помощи Украине. Ты мне можешь что-то предметно рассказать? Ну, то, что ты мне рассказал о ну, говорит не говорит. Тургенезе можно сказать, из пальца все цифры высусаны. Само, что эти линии, посмотрите, тоже вас там брешут нехило. Смотри, пока от тебя это только голословно это все. Ну, ты мне никаких фактов... ні аргументов, не привел. Поэтому, ну, такое? Слова, що такое? Как-то подтверждай свої слова, что ли. Невеличкий, Невеличкий донат, донат на рідну, на рідну бригаду, бригаду, де проходив, проходив строкову службу, службу мочимо орки разом. Та ти шо, ти там проходив. Та ти що? Фанат, клас. Ух ты, круто! Тому що 17-та танкова це двогінь, це топ! Хлопці, просто ахсні. Подожі там. Дякуємо за донат. Бубочко, англосаксе наш. Прикольно. 17-та танкова вогінь. Е -е, донат був, так. Да. Ну, на, ну на, шо? Бать, кажу, що бачить? Та, я правда. Побачимо. Історія розсудить нас. Ой, Боже, спогади розблоковано. Побачимо, побачимо. Побачимо. Побачимо, побачимо. Поба. Це тренд з Тіктоку якого року? Він втік. Побачимо. <реклама> <реклама> Тю. Так я ж нормально розмовляла. Шо? Куди він втік? Бо нема аргументів, нема що сказати. Ну, чи контраргументувати мені якось? Побачимо, побачимо. <смір> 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 Каже, побачимо. А що українською?